Всем привет! Вы на канале Заседание дивана. И сегодня мы в Египте. Мы расскажем про наш отдых больше, покажем наш отель, расскажем, какие экскурсии мы хотим посетить, покажем эти экскурсии, расскажем, где их лучше заказывать. Также посетим интересные места, такие как Старый город и Фарша. Вы больше увидите это своими глазами. Расскажем все про наш отдых. Поэтому оставайтесь с нами, обязательно подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Включите колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Будет интересно. Начинаем серию наших видео. Сегодня у нас обзор на отель Лабранда Tower Bay, в котором мы отдыхали в последний раз. Мы расскажем об этом отеле, поделимся своими впечатлениями, покажем территорию и номера, обсудим все плюсы и минусы и, конечно же, поговорим о питании. Четырехзвездочный отель расположен на первой линии с видом на залив в городе эль шейх в 15 километрах от аэропорта. Также в шести километрах находится центр города Наама-бэй, а в пяти – старый город в районе Хатама. Территория отеля невероятно ухоженная и красива. Очень много зелени, каждый день подстригают кусты и косят траву. Локаций для фото очень много, чем мы и воспользовались. Архитектурный стиль отеля La Branda Tower Bay напоминает традиционную египетскую деревню. Открыт отель в 1992 году. Последняя реновация отеля прошла в 2013 году. В отеле 158 номеров. В каждом номере есть ванная комната с феном, телефон, кабельное телевидение, кондиционер, сейф, мини-бар, холодильник. По запросу можно получить утюг бесплатно. В лобби и во всех кафе бесплатный Wi-Fi. Приехали мы в отель в одиннадцать часов утра. Нас без проблем заселили, но, конечно же, за доплату поселили в номере с видом на море. Нам удалось договориться за 25 долларов. В ресторане подают традиционные блюда египетской и интернациональной кухни. По утрам для гостей сервируют завтрак, шведский стол. Все питание по системе All Inclusive, включая алкогольные и безалкогольные напитки местного производства. Также есть ресторан а-ля карт. Можно записаться на рыбный вечер или вечер ливанской кухни. А за дополнительную плату можно заказать ресторанный ужин из моря продуктов с видом на море для тех, кто хочет больше романтики. Как для меня, питание в отеле достаточно разнообразное. За 8 дней отдыха ничего не успела надоесть. Всегда были салаты, несколько видов гарниров, мясо и рыба. На завтрак готовили блинчики или омлет. Также могли пожарить яичницу по просьбе гостей. Много выпечки и вкусные сладости каждый вечер. Я очень люблю морепродукты. И, к сожалению, в отеле рыбный вечер был только один раз, когда на ужин подавали крабов, кальмары и рыбу на гриле. Также всегда готовят мясо, люля-кебаб и курицу на гриле. Хочу отметить то, что это видео ознакомительного характера, где мы делимся своим впечатлением и не претендуем на истину. Повара в отеле очень стараются. Как я поняла, фишкой было приготовление пасты, потому что выглядит это как настоящее шоу. Даже удалось несколько раз самостоятельно ее приготовить. территории отеля два бассейна. Первый – олимпийский, длиной в 700 метров, с подогревом. Находится в тихой части отеля, где нет громкой музыки и постоянная тишина. Второй бассейн – в более оживленной части отеля, где постоянно проходят развлекательные программы. расположен на мысе с двумя пляжами. Одна сторона подветренная и в сильный ветер пляж закрывают, и можно увидеть красный флаг. Хочу отметить то, что выходить зимой из воды будет некомфортно, так как достаточно ветрено на двух пляжах. Второй пляж с затопленным понтоном и более закрыт от ветра. Риф на этом пляже более красивый, есть на что посмотреть. Но когда сильное течение, такое было в последние дни, уносит очень далеко. Так что нужно следить за этим, чтобы спасатели вас не вытаскивали из воды. Хочу развеять миф про рыб хирургов на пляже с затопленным понтоном. Когда планировали отпуск, начиталось в отзывах, что рыб очень много, они атакуют и просто режут ноги. Так вот, это неправда, у нас такого не было. Также про пляж с затопленным понтоном хочу добавить то, что желательно иметь с собой коралловые тапочки. На территории отеля есть спа и оздоровительный центр. И хочу отметить то, что персонал не надоедал постоянными приглашениями в спа. Также при отеле есть школа дайвинга. Ну а дальше поговорим про номера уборка номера и обслуживающий персонал. Убирали каждый день, качественно и ненавязчиво. Очень хороший нам попался горничный, носил цветы в номер, убирал каждый день, вода всегда была в номере, высший класс, ненавязчив, добрый и внимательный. Хочу отметить, что весь персонал очень приветливый. На пляже нам не надоедали постоянными приглашениями в спа, или же в дайвинг, или же на экскурсии. Один раз мы сказали нет и больше нас не трогали. Во время нашего отдыха не могу сказать то, что на территории отеля было много детей, но их было достаточно, и отель к этому также подготовлен. Для детей детская площадка, детский платный клуб, детский бассейн бесплатно, без подогрева, а также услуги няни по запросу. Отель определенно подойдет для тех, кто ищет уединение и спокойствие. Отель поделен на две части. В одной части очень тихо и спокойно, а другая более шумная и тусовочная, где постоянно играет музыка и аниматоры устраивают различные шоу. Спокойно могу рекомендовать этот отель для отдыха с семьей, с детьми, для пар, которые ищут романтического времяпровождения. Как вы поняли, отдыхом в этом отеле я досталась достаточно довольна. Но а как же минусы, есть ли они в этом отеле? Конечно, есть, и сейчас я вам об этом расскажу. Самый большой и жирный минус, по крайней мере для меня, это расположение отеля. Рядом нет ничего, ни магазинов, ни аптек. Нет, при отеле магазин, конечно же, есть, но он маленький, выбор достаточно скупой, и продавцы ставят просто невероятно высокие цены, пользуются тем, что вы не можете выйти за территорию отеля и купить что-то через дорогу. Также к минусам отеля хочу добавить, это номерной фонд. Он немного устарел, также в вечернее время достаточно много комаров и их не особо-то и травят. Но в целом это можно сказать про весь Египет, где бы вы ни отдыхали. Комары есть везде. Вернемся к расположению отеля. Для того чтобы добраться до старого города или же в Намабей, обязательно нужно брать такси. Местные такси заезжают редко, поэтому мы пользовались услугами такси при отеле. Но получалось дороговато. От моих любимых мест, таких как кафе Фарша, Эль Меркато, Старый город, идти достаточно далеко. Поэтому это самый большой минус этого отеля – расположение. Кстати, видео про кафе Фарша и Старый город вы сможете посмотреть у нас на канале. Оно появится где-то вот здесь. Вернемся ли мы еще в этот отель, я не знаю. Для меня лично важно расположение. Платить в три дорого в магазинах за товары, которые стоят намного дешевле, мне не хочется. Также ехать на такси по 15 долларов нецелесообразно. Я не любитель торговаться, поэтому сбивать сильно цены у меня не очень получается. Можно найти отель поближе к аптекам, магазинам, достопримечательностям и в безветренной бухте. Кстати, самое важное, забыла вам сказать, то, что этот отель расположен не в бухте, поэтому в зимнее время здесь достаточно сильный ветер. Но в другое время года это очень тихий и уютный романтический отель. А на этом наш обзор заканчивается. Расскажите, как вам отель, отдыхали ли в нем или хотели бы в нем отдохнуть. Не забывайте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить следующие видео.